что зря ты выбрал небо с тоской, не понимая, смотрит вслед, а ты уходишь в голубое небо, так ничего и не сказав в ответ. А поутру, когда роса на ветках в лучах зари сверкает серебром, ты уходил по взлетной против ветра к той красоте невиданной еще. Не верь словам, что небо любит смелых, оно любовь отвечает на любовь, а полюбить способен только смелый, и полюбить, и покорить его. Пусть говорят, что зря ты выбрал небо, не верь словам, оправдан будет риск, оправдан будет красотою неба, оправдан, и как небо будет чист. Зовут меня Алексей Кулебякин. Ничего, как говорится, хитрого, как и в нашей работе, если со стороны посмотреть. Но когда под фюзеляжем 5 метров, не до фигур высшего пилотажа. Минимальная высота своего умения требует. Строгая у нас высота. Вот вы спрашиваете, как мы пришли в авиацию. Ну, что тут скажешь? Рустем иногда шутит. Республика у вас не черноземная, а грязь исключительно качественная. Это как понять? Ну, мне понять немножко проще. Вырос на этой земле. Суглинок, глина. И хлеб на нашем нечерноземье трудный. Без удобрений здесь, ну, никак. А их по весне только самолетом, чем же еще? И главное успеть во влажную землю. Она в это время все впитывает, как человек. Вот Рустем ошибется, ну, первый год. Я поправлю, как и не видел. Он мне на земле уже признается. Знаешь, Леша, я ведь ошибся. Ну и молодец, говорю, больше не ошибайся. Почему молодец? А честность в человеке самое главное. Без этого одно наименование, должность там или еще что-то. На химии человек как на ладони, прятаться не за кого. Тут и карту поля надо составить, да не одну в день, и химикаты рассчитать, и ветер учесть. Нам загонщик, например, надо. При загонном-то способе на каждом развороте 0,8 минуты экономим. Ну, председатель тоже особо свободных рук нет. 0,8? Так за день-то час, а то и больше набегает. А час летного времени это час летного времени. Вот и разберись, кто мы после этого. Летчики, агрономы или эти дипломаты. А платят нам, как, скажем, комбайнеру с гектара. Собрались мы сегодня для того, чтобы обсудить, как работать во втором туре. Как известно, первый тур закончился у нас более-менее благоприятно. По республике мы выработали более 156 тысяч гектар, что сверх плана. Хорошо себя показала организация этих работ со стороны всех участников этой важной для государства работы. Отмечена по итогам первого тура наивысшая выработка Приволжского управления на один экипаж. И составила она 7156 гектаров на один экипаж. 50 вылетов сделаешь, не так устанешь, как без дела сидеть. Поем, вот, кукуем. Казалось, плакать бы о чем? Мы очень правильно живем. Но иногда под вечер, но иногда
под На сегодня виды на урожай по республике зерновых культур неплохие. Однако постоянные дожди значительно осложняют работу земледельцев. Возникает опасность полегания хлебов. В связи с этим в колхозах, совхозах надо форсировать работу по применению препаратур на зерновых культурах позднего посева, а также использование... Ну, нелетной погоды как подойти. У каждого свой потолок. Дают, скажем, погоду 150 на 2000 метров. А что такое 2000 видимость? Ночью и то 4000 есть. Нет, нам высоту не видеть. Чувствовать надо. Я думаю, у человека и шестое чувство должно быть. У любого. Научить этому сложнее, чем на 5 метрах летать. Но уж если у тебя есть это чувство, есть высота в себе, токарь ты там или тракторист, по ней тебе и судят. А Рустему в летном на медкомиссии от винта сказали. Так он в школу ДСА со 2-го захода, а поступил и к нам пришел, когда свободно мог в институт пойти. Фильм «Мимино». Конечно, смотрели. Про летунов же. Приходит день, уходит день, один из тысячи. Чего мы ждем, о чем грустим, чего мы ищем? Кто в поле, кто в небе, кто в море, себя мы ищем. Некоторые удивляются, как это от загранки, от ту отказался. А по-моему, что удивляться? У человека тяги к родине больше было. Все знакомое, свое. Мне вот тоже нравится. Утром на работу, вечером с работы. Правда, встаем в 3. Доброе утро, товарищи. Вначале, как всегда, ходьба на месте. Выпрямитесь. На месте. Разом. Марш. Два. Когда по радио бег на месте объявляет, мы уже вылеты в 15 сделаем. Летом тоже своя работа. Гербициды. Ядохимикат такой, который только однодольное растение оставляет. Остальное жжет. Человек вообще-то тоже не однодольный. У нас вот один агроном недавно нюхнул пару раз. Ему, видно, с непривычки показалось, что можно отравиться. Ну, говорит, вас, как вы летаете? Летаем. Работа. Дома вот летом редко бываем. У меня, например, когда сын родился, я его только через неделю увидел. Поздравили по рации. Вес, рост сообщили. А недавно ходили мы с ним игральные автоматы смотреть. Мастер-пилот называется. Там самолет, например, надо под мостом провести, по линии электропередач. Пацаны шутя справляются. Я попробовал на дне аварии. Хорошо еще хоть не в летной форме был. Вот и вспомнил, что скоро на пенсию. У нас ведь год работы за 2 считают. Ну, на работу пришел, за штурвал сел, нормально. И высоту чувствую еще, и землю чувствую. Из Чебоксары. Передаю сводку авиахимработ по республике. Передовые экипажи. Экипаж Гуртова, наработавший 22 282. Экипаж Ягрова. Теперь я вам вопрос задам. Что за облаками находится? Вы скажете небо, так? А я скажу земля. Земля за облаками. Только и всего.